Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Шестер. З вами Ігор Барс і Степан Андрійович. І перед початком цього ролика я прошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та поставити дзвіночок. А наприкінці відео е, написати якийсь комент. Кремлівські карли знову дав маху, хотів Україну, але пішов на голодний москалик трясеться від страху. Русський корабель и дынок. Господи, блядь. Для меня, которая себя снимает затылку, когда жрет. Вот, вот, вот это новый левел. <laughs> это типа жрет третьего лица, игра так называется, или что? Как это? <laughs> Когда-то играли в а сим... кто -то, кто -то, кто -то захотел, симулятор свиньи от третьего лица. Вот вам, пожалуйста, нет. симулятор свиньи от третьего лица. Блин, как кура захотел, что мы говорим? Кура всего захотелось нормально, на самом деле. Ну, знаете, когда вы играете, так, когда ты там дивишься сзади персонажа, ты бачишь его там за там, и там с ружьем такой. А это симулятор, короче, русака. Типа, это... Чем занимается русак, да так? Привет. А ты чего не живешь? Живание. А, ты спишь уже? Отдыхаешь нет, после того, как пожевал? Я, я не сплю, но хотя я должен жевать. Да, потому что вы русские, постоянно живете на камеру. Ну, нет, я не из тех русских. А из каких ты русских? Те, которые леж, э, это, лежат на камеру, да? Или лежат? Я. Ну, ты хочешь, если, я, если хочешь, я могу присесть, если тебе напрягаешь, mm. я лежу. Да мне похер. Ты хоть ухо ну, ебись. Вот и отлично. Я ж тоже не напрягаю, что ты лысый. Даже говорю, мне похер, ты хоть в ухо ебись. Какие у тебя темы не есть? Не, да вообще, любые. Только давай не про войну и не про политику. Охуеть. А про прошу, а про шо? Подиску... А, про шо? А, ну, при... а, ну, а ну давай, давай. Расскажи мне. Предложи Подискутируем тему. Подискутируем о чем-нибудь. О чем? Да, ну, предлагай мне тему. Давай посмотрим. В книгах. О книгах. Слушай, есть такая книга ⁇ Война и мир ⁇ Какого хуя у нас война сейчас в Украине? ничего И когда будет мир? Да я надеюсь, у, меня, у, меня что... оч, у меня очень редкая болезнь. Я абсолютно любую тему переведу на войну. У меня ничего больше с вами с русскими не связывает, кроме войны. Ты сам воевал, нет вообще. Служи. А тебя не нужно ебать. Воевал я или не воевал? Ну, судя по твоим окулярам, конечно, нет. Тебя еще раз говорю, тебе не должно воевать. Ебать, воевать. Да, да, И воевать тебе тоже не должно. Я тебя понял. Да не, братан, я... Да не, братан, я тебе... зачем Ты оскорбляешь меня. Ты ж русский. Как ты можешь быть с меня братаном? чего ты решил, что я русский? А какой ты? Ты на Москве живёшь? На Москве. В чём проблема? Какой в Москве? Вы в Подмосковье живете, блядь. Ну и что теперь? Где мы живем? А мы в Украине России. живем. А вы на Москве. Вы, в Подмосковье живете. Если мы в Москве, то вы в Подмосковье. Так, слушай. Слушай, вообще-то вообще, э, вообще мы наследники Руси. Вы наследники Москвы. В чем у тебя проблема? Вы наследники хуй за Я не знаю. Я не хочу с тобой не ругаться, ничего, блядь, Так, так раз, иди нахер тогда, ты? там, там топочка -то, далее есть. Ну, листай тогда. Ну, листай тогда, если ты не хочешь со мной общаться. Да не, нет, ну так, я тебе говорю, я говорю только про войну, а ты мне рассказываешь, нет. давай поговорим мы, блядь, про книги. Про какие книги? Я не хочу, я не хочу говорить. Не о войне. Я тебе просто предложил. А я говорю, это что я говорю только о войне. В чем у проблема? Хорошо, я, я, например, что проблема? Я музыкант, например. Я занимаюсь... В... Охренеть. Ты чем занимаешься? Да, есть классная <связывающие> песня. We are the champions, my friend. Это наше ЗСУ. <связывающие> Это про наше ЗСУ, да. <связывающие> еще есть так. Оркатила ляжет в грунт, да поможет ЗСУ. ляжет в грунт, да поможет ЗСУ. Понял? Видишь, я любую тему тебе переведу на войну. <связывающие> Какую ты не начнешь тему, я в любом случае переведу на войну. Давай. Давай, накидывай тему, которую я не смогу перевести на войну. Ну, давай, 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 сейчас подожди, дай подумаю. А по менту, блядь, вообще пиздец какие-то... Что, что, что? Не услышал. Помидор, помидор, да, вы у нас помидоры, у помидоры очень, вы, помидор, вы у нас очень много помидор, помидор, помидор э, это, помидор. когда, э, когда Херсон брали, блядь, вы у нас Нахер все, все, все позабирали, блядь, все продукты повывозили и продавали наши продукты в Крыму. Херсонские помидоры продавали, арбузы повывозили, сволочи. Окупанты долбанные. Поехали Я дальше. По да. представляешь, представляешь, у нас арбузов своих ебать. Соли лески это вообще мировая столица. Херсонские арбузы покупают в всем мире, если что. Херсонские арбузы, если что, даже в Америку возят и продают. И считаются самыми лучшими. Вы наши продукты повывозили из Херсонской области, когда захватывали Херсонскую область. Ну, давай, следующую тему, давай. Придумай, давай, придумай. Ну, давай, придумай какую-то тему, чтобы я не перевел. Ну, ты придумаешь какую-то тему, чтобы я не перевел. Иди нахуй. Ой, о чем если должен блять, говорить? Про помидорки если должен говорить, да? Я Игорь. Опа. Здравствуйте. Привет. Как у вас дела? Да нормально. А какой у вас микрофон? Ой, я его видел, но я не знаю как его название. HyperX. HyperX? Да. А, а почему он сколько он вообще стоит? Долларов 180. А сколько это гривен? 7600 7 я, по-моему, покупал его. 7600? Блин, ну он качественный. Вот просто говорите, вот хорошо слышно. Я вот все думают, что можно Его купить. Мне подписчики купили такой микрофон. Да? Ничего себе. Знато собирали, да? Что-что? А, знато нас собирали. Ну, мне получается, мы сидели на стриме с моим старым микрофоном. Одна mm -hmm. из подписчиц, которая из Америки из, из штата Калифорния из Сан-Франциско, спросила, сколько микрофон стоит. Я сказал где-то долларов 150. Она взяла мне, скинула 150 баксов, а потом я посмотрел, сколько стоит по факту. А вообще? какой вообще вы контент ведете вообще? Чат рулетку. А, чат Да. Ну, блин, это круто. Я просто никакой не контент-мейкер, вы не подумал Мне просто все все время спрашивают, что стример. Ты что стример? Ну я стример. Я стримлю сейчас рулетку, собираю Но... деньги на нашу армию, помогаю а, нашим хлопцам. Это круто. Я вообще никакого контента не веду. А Фидосы тебя чего-то тогда -то, так в маске, там я не знаю. Ну вот, Profile? у, у, меня, у меня есть полностью. братан, ниндзя Джебелин. Он сидит в маске, он контент-мейкер. Mm. Ну, я как-то вот просто для себя. Сижу тут по приколу, мне нехуй делать, честно, думаю, бля, пойду россиян, россиянку и позаебываю. И вот пошел. А ты откуда из Украины? С Харькова. Ну, Харькова. Чугуев, ну это область, Блин. это область, типа, Чугуев, может, знаете, город. Чугуев знаю. У меня жена, э, ну, вообще она родилась в Харькове, а жила в Бабаях. В Бабаях? Да. Блин, вспомнишь какое-то еще направление, если честно. А Бабаи, как... ну, совсем рядом, знаю, там Чугуев, получается 15 в минут от Харькова. Я просто знаю, Чугую в Харьков, Чугую Харьков, где-то вот вывеску на Бабы видел, типа, что направление, куда я Да, да, да. Ну, это Харьков, это даже Харьков да? много очень хорошего мне сделал. Подарил мне мою замечательную жену. Э, отстоял э, Россию, когда хотели ХНР сделать. Конечно, за ну что И. Э, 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 а, нет, еще вещи есть, да. Помог э, Одессе, чтобы не было ОНР. Mm -hmm. И. Сочинил самый замечательный хит всех времен народов. Ху Путин хуйло. Путин хуй, ху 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 это металлист. Харьковский. Я знаю, я ультрас. Я Фирма. ультрас одетского Черноморца. Фирма. У, у меня как бы Фирма. ребят с металлиста очень много знакомых. Путин хуйло. Подписывайтесь на канал. Посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все будет Украина.